Всем привет! С вами Арсений. Сегодня мы будем удалять канал. Я пошутил, сегодня день дурачков. Ладно, мы сегодня будем играть в танки онлайн, а не удалять канал. Кстати, напишите в комментариях, так. И вот загружайте, так, загружайся. О. Так, я на тебя подписан. Да. Ну, блин. Тогда поиграем вот в эту вот игру. Эту. Скачайте эту игру. Тут нельзя играть вместе. Так. Вы слышите эту музыку? Крутая, да? Блин. Да тут все почему-то удалилось. А начинаем вы вот так. Мы. То есть. Какие будут приказания, капитан? Вы можете это сам прочитать? Если вы только видео остановите. Тут можно перейти на берег, там плавать кораблем, по кораблям стрелять. Он, кстати, мой, тут можете оружие доставать. Магия меч, на Q пистолет. Во. Если ты в кого-то выстрелишь, то тебя убьют. Кстати, вот так вот ускоряться, как я только что, на К.
Так. Тут, кстати, можно делать вот так. А это на клавишу ввод. Там верно резит. Так, вот все. Или не все. Читайте это сами. Я не хочу. Мне лень. Не пишите в комментариях, что я ленивый. Так, блин. О, лут крутой попался. Тут это все спаунится в домах. О, крутой лут-то какой. Мне нравится. Жаль, что это не мой дом. Смотрите. Повидали? Я вышел, там никого не было. А сейчас вы только что уже видели. Аба. Так, вот так. Никого нет. Так, нету. О, пистолет. Ну, надеюсь, на этом можно закончить. А с вами был Арсений. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. И всем удачи. И всем пока.